Здравствуйте! Разрешите мне представиться. Меня зовут До Антон. Я приехал из Вьетнама. Известно, что многие люди знают и любят Пушкина. Он великий русский писатель и поэт. Он внес большой вклад в русскую и в мировую литературу. Он написал многие известные произведения. Одно из них – это сказка о рыбаке и рыбке. Сейчас я хочу своими словами рассказать вам эту сказку. Жили-были старик и старуха в великой землянке у самого синего моря. Они жили там уже 33 года. Старик ловил рыбу, а старуха пряла пряжу. Однажды старик пошел на море ловить рыбу. Он закинул в него 2 раза, но он ничего не поймал. В 3-й раз его невод пришел с одной маленькой золотой рыбкой. Эта рыбка попросила, чтобы старик ее опустил в море. Она пообещала дать старику все, что он хочет. Но тогда старик сказал: «Я ничего не хочу», и опустил рыбку в море. Дома он рассказал старухе об этом чуде. Старуха сразу рассердилась и просила старика пойти на море попросить у рыбки новые корыто. Рыбка дала им новые корыто. Но когда у старухи появилась новая корыто, она не была довольна им. Она опять попросила старика пойти на море попросить у рыбки избу. Рыбка дала им избу. Но почему-то старуха не дала старику покою. В этот раз старуха захотела стать дворянкой, и рыбка тоже выполнила ее просьбу. В 4-й раз старуха захотела стать царицей, и она стала царицей. Но жаль, что ее жадность еще не кончилась. Она захотела стать морской владычицей, чтобы золотая рыбка дала ей все, что она хочет. Старик грустно пошел на море. Он рассказал рыбке о просьбе старухи. Рыбка услышала, но ничего не сказала. Она только поплыла в море. Старик долго ждал, но маленькая рыбка не вернулась. Он пришел домой. Теперь здесь нет нового корыта, избы, а только сидит старуха в великой землянке и разбитые корыты. В заключении я хочу сказать, что старуха в сказке очень жадная. Она все время попросила больше и больше, и даже не говорила рыбке спасибо. Мы можем сделать вывод, что лучше отдать, чем взять, и не забыть жадным злым человеком. Вот и все. Спасибо за ваше внимание.